Сейчас самым популярным дресс-кодом становится блэк-тайм. Но очень много женщин порушают его. Как вы ставитесь до цього И чи допустимо це? Ну, если э, девушка хочет, или женщина, чтобы они написали, то это очень эффективный ход э, нарушить правила. С другой стороны, нарушать правила можно красиво. Какие-то вещи, которые вот, исключение из правила, они могут быть красиво поданными. Вот мне очень нравится в этой связи, высказывание Лагерфельда, когда он делал коллекцию для H&M и ролик, в котором все его клиенты, да, рвали на себе волосы, били хвостом служанок и рыдали в истерике, что Карл Лагерфельд, у которого они покупают одежду за такие деньги, вдруг сделал, ну вот масс-маркет, да, и в конце этого клипа черно-белого звучит прекрасная фраза, что если ты дешевка то деньги тебе не помогут. То есть вкус не в количестве денег. А как вы относитесь до эпатажа? Он мне нравится. Это, конечно, вот опять хороший ход, чтобы тебя сфотографировали, а тебе написали, но он здесь очень тонкая грань. Он не должен быть смешным в таком случае. Ну, скажем, когда Берг появилась вот в платье Лебедь, да, и присела и э, оставила после себя яйцо, это было смешно, комично, но это Берг. Для нас это естественно, мы ее любим все равно, несмотря на это платье, да. И это для нее органично. То есть этот эпатаж должен соответствовать вот твоему характеру, натуре. Что касается эпатажа, его не может быть много. Это может быть что-то одно, ну, скажем, какая-то фееричная шляпка или какой-то причудливой формы, я не знаю, или шлейф, или клатч. На это обратят внимание 100%. Или яркий цвет какой-то вот в луке. Но не образ Ліді Гаґавут в з забівни для це допустимо, тому що вона дива концертна і вже добилась успіху. Українські червоні доріжки умодних критиків та дизайнерів викликають неоднозначні думки. Хтось хвалить наших селебритіс, інші натякають на те, що до Голівуда нам ще ой як далеко. Тож чи вміють наші зірки одягатися на червоних доріжках та чи дотримуються вони модних істин? Відповідь у сюжеті. Українські червоні доріжки явище унікальне. У когось вони викликають іронічну усмішку, а хтось навпаки мріє потрапити на престижний світський захід. Та як би там не було, варто відзначити одну тенденцію: їх стає дедалі більше, і зірки з'являються на червоних килимках дедалі частіше. Не зря говорять, що немає приділа совершенство, Тому кожен раз. красные дорожки будут э, принимать все новые и новые э, лица, все в новых и новых нарядах. Это очень смешно. Киевские красные дорожки, потому что люди стоят, очень долго ждут эти машины, которые приедут, мерзнут. То есть никто не знает, куда деть верхнюю одежду. Но ну, на самом деле это не очень все удобно. Так, самые тренды на червоной дорожке нас цікавлять наибольше то, что вбрався, бразе и что с по приводу думают профессионалы у сфере моды. Я же думаю, что же одеть сегодня на это мероприятие. И начала смотреть, ходить по шоу руму и наблюдать, что по сути у меня ни одного длинного платья нет, потому что сегодня половина платья в моих на Виве присутствует, вчера тоже на ТДЗерке. И для меня, как для бедного дизайнера, по сути, не осталось уже ничего. Пришлось компоновать образ, блузку, отдельно с юбкой. Получился, думаю, очень даже неплохой образ. Варто визнати Юлія Асіна, як ніхто знається на елегантності. А от одним із найкреативніших стало вбрання Даші Коломієць. Дивіться за мить, в яких вбраннях відвідують червоні доріжки українські виконавці. Іванов собственно как бы повністю подобрано весь снаряд. Аднію і собственно ще тут люблю Марін. Автор броня – дизайнер, митець, художник Леся Патока прекрасна просто людина, з якою я працюю вже. Це вже деться третє броня від неї. 90-х. Это юный олигарх. Ну, типа, похоже, Таким, да? Олигарха, я а... похож на парковщика еще в американских фильмах. Ничего было. себе парковщика, Слушай, они ты, были такие... Ты слишком крут для ну, парковщика. это парковщик, который пришел к успеху, знаешь. Ой, честно говоря, я даже не знаю имя этого дизайнера, но это не украинский дизайнер. Мне девочка написала на фейсбуке, что хочет подарить платье. Это было настолько приятным сообщением, что в этих платьях пришли сегодня мы вдвоем. Я еще с 2007 года со своего клипа «Звезда» хотела быть королевой перьев. И теперь у меня уже есть платье всех цветов, перья всевозможных. И Сергей Куликов потом страдает, воплощая это в вот такие вот произведения. Властные и сами творцы зерковых суконь не против червоных дорижек. Не договариваясь, мы просто идеально подходим друг к другу. Вот этот Раз вот у Сержи и у меня сегодня был идеальным для ковровой дорожки. Ну, по крайней мере, мы профессионалы, и мы можем вам это, об этом сказать. Я телец, я достаточно правильно, если я там читаю «Блэк Тай», я пытаюсь все-таки, чтобы это был «Блэк Тай». Более того, считаю, что в театр нужно ходить а, хотя бы в коктейльном платье, если не вечернем. И ни в коем случае не в джинсах. То есть я считаю, что нужно уваж... иметь уважение к творчеству тех людей, которые что-либо нам представляют. И поэтому, соответственно, достойно выглядеть.